Вот сейчас вот идет стрим, блядь, вчера шел, позавчера, сегодня идет стрим. Где в окно кто стучит? Скажи, пожалуйста, блядь. Вас наебывают, блядь, как этих нахуй. Тебя разводят, еще раз говорю. Где вы эту информацию читаете? Скажите, пожалуйста. Таня постоянно подбегает к окну. Где Таня подбегает к окну? Где? Вон она сидит, блядь. 11. В декабре 2 года ровно. Ну давай. Чё? Не давай. Хуя. За 3200 давай. Уже, блядь, 2 часа сидит, второй час. К окну, блядь.